Привет, мои дорогие подписчики. Обожаю наши посиделки у камина. Так хорошо, уютно. Уютные посиделки. Многие подписчики спрашивали, как я переехала за границу. Ну, я говорила, что это была сначала Прага, и мне помогла сделать документы, рабочую визу помогла сделать моя клиентка. Вот она жила на 2 страны, у нее был бизнес и в Новосибирске, и в Москве, и в Праге. И у нее там был небольшой отель. Ну, как небольшой, это она так говорила, небольшой, но отельчик был где-то мест на около 40 номеров было, 35-40 номеров. Вот, и, в общем, она сделала мне приглашение на работу. Как она говорила: «Ты знаешь, я не могу без твоей стрижки, без твоих покрасок». И она говорит: «Быстро клиентуру наработаешь, быстро». В то время я уже жила одна. Моя дочь тогда уехала в Москву, закончила университет в Новосибирске, ИНЯС, и уехала в Москву. И я была свободна, как в поле ветер. И когда я побыла за границей в 1997 году в Европе, я тогда встречалась с американцем. У меня был такой красавец, высоченный американец, бойфренд. Он жил в Германии, но родился он во Флориде. И у него был хороший немецкий, потому что он уже давно жил в Германии, и он был женат. А когда я работала в гостиничном комплексе «Сибирь» парикмахером, там был шикарный салон красоты, переводчица привела его ко мне, этого американца. Ну, назовем его Джон. Другое имя я не хочу называть имени. И, в общем, привела его ко мне и говорит: вот наш самый лучший парикмахер, она вас подстрижет. А я говорю: я вообще-то женский мастер. Я ей говорю, а она говорит: Валь, стриги давай. Вот. И я знаю, что ты стрижешь и мужчин тоже. А тогда было разделение мужской и женский мастера в то время. И вот, значит, ой, как сильно там трещит, какие-то звуки такие. Вот, и, в общем, это было время перестройки. Я уж не помню, в каком году построилась эта гостиница «Сибирь». И, в общем, там было такое злачное место. Там гостиница была предназначена для иностранных делегаций. Там часто приглашали звезд в актовый зал, телевидение, там снимали их, там все такое. Вот. Зарплата была у меня очень хорошая, но так как я транжира, я тратила деньги на дорогие спортзалы, на дорогие шмотки там вообще. Вот. А когда я ушла от мужа, я мать-одиночка вообще, я дочь сама воспитала одна. И когда дочке было 7 лет, я вышла замуж. Ну, не потому, что я его там любила, ну, симпатичный был, умный, с ним весело было, добрый. Но как-то вот нам не пожилось. И почему я вышла замуж? Потому что мне постоянно мама говорила: Валя, ну как, женщина должна быть замужем, тем более у тебя ребенок, все такое. И мне надоело это, и я давно ему нравилась, и я вышла за него замуж. Потом через 2 года я от него ушла, не стала делить ни квартиру, ничего, хотя я была там прописана, все вписано в домовую книгу. Но эту квартиру дали нам его родители. На Красном проспекте квартира была в центре Новосибирска. Хорошая квартира была. И я ушла. Я ушла в семейное общежитие.
мне помогли клиенты там получить комнату, оплату, в общем. Комната большая была. Ну, общага есть общага, что говорить. Потом, когда я начала уже в интуристе зарабатывать очень хорошие деньги, я сняла квартиру тоже на Красном проспекте. Вот. И я вот это отвлеклась немножко. Привычка вообще дурацкая. Вот я начну с одного, перескакиваю на другое. Извините, дорогие мои, я исправлюсь. И, в общем, когда привела переводчица этого американца, Джона, ко мне на стрижку, я его подстригла, а он сидит и глазки строит. А я такая была уставшая, у меня столько было клиентов, очень много было. И он что-то у меня спрашивает по-немецки, по-английски. Ну, я по-немецки ответила ему, а потом мне надоело, и я ему на немецком ломаном сказала: когда я стригу, вот когда я работаю, я обычно не разговариваю с клиентами. Не мешайте мне сосредоточиться на вашей стрижке. Он говорит: хорошо, окей. И он меня почему-то раздражал. Я думаю, надо же, красавчик, сидит тут, глазки строит. Вот. И, значит, я его подстригла, и мы там работали. 2 дня работали с утра до вечера, 2 дня отдыхали. И мне на следующий день и день после отдыхать. Прихожу я через 2 дня, смотрю, у меня вот буквально вот в таком ведре, в которой вот у нас там был напротив салона красоты ресторан-бар, и там ставили вот в это ведро шампанское, там 2-3 бутылки могло войти, в лед ставили, вот. И вот вот в этом ведре, в этом стоит огромный букетище белых роз на моем рабочем месте. А я говорю: девочки, а это чье? Такой шикарный букетище. А они говорят: твое, Валентина Семеновна. А я там была заведующая парикмахерской, и, ну, потому что я открыла этот салон, я все закупала, все, и меня отдел кадров назначил заведующей парикмахерской. И девчонки, ну, мои сотрудницы, мы такие друзья до сих пор, хорошие друзья. Вот, и они меня в шутку называли Семеновна. Валентина Семеновна, такие вообще. А я была такая худенькая пигалица в короткой юбке. Ой, кошмар. Тогда же вот такие каблуки, платформа была, юбки короткие. Ой, ну, там было что показать. Мышцы были красивые. Я качалась в тренажерном зале, ходила к лучшему э, тренеру вообще. В сауне парилась, в бассейне плавала. В общем, платила деньги за мой внешний вид. Я считала, что с парикмахера должны брать пример и в стрижке, и в фигуре, и вообще в одежде, во всем. Вот, ну я так считала. И, значит, а стрижка у меня была короткая-короткая. Я красила волосы тогда в темный цвет. У меня была седина, но я ее закрашивала. И была очень-очень коротенькая стрижка, вот с такой рваной челочкой, как у зимней вишни. Она мне очень шла. И, значит, цветы тебе, я говорю, кто? А иди спроси у переводчиков, они знают. Я пошла к переводчикам, говорю: девчонки, а что это за цветы? А та переводчица, Елена Александровна, она мне говорит: Валентина, да это американец этот тебе подарил. Вот, он пришел, а тебя нет. А потом он принес вот эту охапку цветов тебе. Вот, белые розы. Он сказал ей, что дайте, пожалуйста, Валентине какой-то учебник, по которому она получше выучит немецкий язык. Вот. А он уехал в Москву, пока он работал в России по контракту. Вот. У него Новосибирск, Москва, Киев, вот еще и с Украиной. На 5 лет контракт был, и он приезжал в течение 5 лет в Новосибирск.
Вот. И она говорит, он через 2 недели приедет, учи, чтобы это самое, разговаривала с ним нормально. Ну, и она мне говорит: "Валентина, хороший мужик, ты одна сейчас, хороший, а вдруг он тебя заберет за границу? И вы пара такая красивая были бы". Я, говорит, когда переводила вам, тебе переводила, ты его стрижешь, а я, говорит, смотрю со стороны и думаю: "Ой, какая пара красивая". Но мы действительно друг к другу подходили. А мне так страшно, ну, тогда иностранцы вот лично для меня были как небожители какие-то, я стеснялась их, вот, но все равно обслуживала там, привели однажды француженок, и я говорю, они мне говорят, что стричь там, объясняют, а я же ничего не понимаю. А я говорю: "Sprechen Sie Deutsch?" Они говорят: "No, только французский". Я тогда подаю им журнал, я говорю: "Выбирайте любую стрижку, я сделаю так". И я им сделала. Я так стригла, думаю, знай наших. Они вышли из салона красоты, пританцовывали даже. Потом принесли мне красивые тонкие-тонкие колготки, которые не блестели, а вот как такие вот, как вторая кожа, там не отличишь. Много и помады всякой, и все. Ну, видимо, они знали, что это дефицит у нас тогда был. И всего мне там надарили, духов французских, все. Вот. И, в общем, они говорят, нас во Франции так не стригли, как подстригли в Новосибирске в России. И ты нас так поняла, вот так вот просто красиво. И я так горда была собой. Вот. А стригла их, у меня даже дрожь немножко была. Но когда я уже включалась в этот процесс, я жила в этом, я ваяла, очень любила мою работу. Шла на работу как на праздник. Я, в принципе, счастливый человек. Некоторые идут на работу вообще, ой, там работа опять, блин, не хочется, ужасно, начальник типа идиот, там все такое. А у меня все было хорошо. Я там была сама начальник. Вот. И, в общем, приехал он, этот Джон, через 2 недели, а я уже, он заходит, а я такая, Kommen Sie bitte herein, типа проходите, пожалуйста, сюда. Ну, такая решила блеснуть своей эрудицией. Он так на меня смотрит, говорит, как быстро, говорит, ты начала говорить на немецком. А я говорю, да я в школе учила, я была очень хорошая ученица именно по иностранному языку. Но я благополучно его забыла. А теперь вот мне Елена Александровна дала учебник хороший, и я припоминаю, вспомнила его, немецкий этот. Ну вот. И, значит, начали мы с ним встречаться. И в 1997 году он прислал мне приглашение в Германию. А он тогда не жил со своей женой, детей у них не было, он не жил со своей женой. Она уехала в Швейцарию по работе. Ну, они как бы, как англичане говорят, separated. Это значит, раздельно живут, но не разведены. И, значит, ездил он к нам 5 лет, показал он мне Европу, он меня свозил и в Париж, а в Германии он жил в Мюнхене. В общем, мы из Мюнхена ехали на машине, там Франция, Испания, Италия. Потом мы ездили, а он был мотогонщик, и мы ездили в Хорватию на мотогонке. Вот. Он свой мотоцикл, у него машина была такая с этим, с салоном таким специально для мотоцикла. Он на ремни подвешивал мотоцикл, и вот мы ездили с ним везде на мотокросс. По кольцевой были гонки. И я влюбилась в него просто, а, это было что-то. Вот. И, значит, встречались мы с ним в течение 17
18 лет где-то, с перерывами, потому что часто, ну, иногда, не часто, иногда ссорились. Я хотела, чтобы он на мне женился, а он говорит: да ты что, вот ты знаешь, как трудно это самое развестись. Вот представь, допустим, у меня миллион, да, и я половину теряю при разводе. А я говорю: так ты выбираешь деньги? Хорошо. И, в общем, ой, там были и слезы, и он тоже плакал, ему жалко было расставаться, но разводиться он не хотел. И вот в итоге, конечно, мы разошлись с ним, как в море корабли. Я плакала сначала, у меня депрессии были такие. Вот обычно я 2 дня работала, 2 отдыхала, я 2 дня на тренировки ходила, там все. А тут я просто пластом лежала в кровати и смотрела в одну точку. Вот такие были депрессии. Конечно, работа меня отвлекала, моя любимая работа. Вот. Ну и когда он меня пригласил один раз, последний раз в Таиланд, он меня и в Арабские Эмираты возил, сам все оплачивал вообще. В Таиланд пригласил меня. Я думаю, поехать, не поехать. Он мне позвонил, я ему говорю: я не знаю, ехать или нет, я хочу отвыкнуть от тебя. Он говорит: пожалуйста, приезжай. Ну и я думаю, ладно, это будет последний раз. Я приехала. Взяла отпуск, приехала. Мы 2 недели жили там как в раю. Пятизвездочный отель был, лучшие рестораны. В общем, хорошо провели время. И я ему, когда он уходил там куда-то, я ему написала на немецком на листочке записку и положила в карман его пиджака. Вот, что это была наша последняя встреча, спасибо тебе за все и так далее. Вот, ну, такое трогательное письмо. И я написала, что вот когда разведешься, тогда мы будем вместе. А иначе я не хочу. Я провожу Новый год одна, встречаю. Я влюбилась в него, я вообще обо всех забыла. Вот. Дочь уже уехала к тому времени, уже когда мы достаточно долго встречались с ним. Она уже в Москве была. И все праздники я одна. И я думаю, надо что-то делать. И я думаю, раз рубить, так уже насовсем. И вот эта записка, все, и я там, в общем, поблагодарила его за то, что он мне показал Европу. Вот. А он мне говорил: конечно, если бы у тебя был европейский паспорт, я бы жил с тобой. Мы все равно, типа, separated, мы не живем вместе. Я бы жил с тобой. Ну вот, а я думаю, ну-ну, заливай. Мгм. Это просто отговорки. Вот, и, значит, я долго-долго страдала, я похудела очень сильно. А потом моя клиентка, вот которая мне помогла переехать в Прагу, она говорит: Валентина, давай я тебе помогу. И вот она мне помогла. И, значит, я это сама набрала кучу кредитов в 2 банках. В одном банке $6000 и в другом $6000. Перед самым отъездом мне уже визу одобрили, все, я уже собиралась в путь-дорожку дальнюю. Ой, авантюристка такая была, это ужас какой-то. Вот сейчас бы я бы даже не осмелилась переехать. Но это был 2007 год, когда я переехала в Прагу. Мне тогда было 49, по-моему, да, 49 лет. 40, да. Вот. И тогда я была молодо выглядела, мне всегда давали на 15 лет меньше возраст мой. И, в общем, и я такая уверенная в себе, в своей профессиональной пригодности, я поехала в Прагу. Вот. Я знала, что даже студия там стоит, я все разузнала через Нелю мою,
которая меня перевезла туда, помогла. И студия в Праге, квартира-студия небольшая, стоила 500 евро в месяц. И я так немножко прикинула-то, и я подумала, а мне ведь моих сбережений не хватит. А минимум в России-то нужно иметь минимум 3 года, чтобы наработать нормальную клиентуру. Вот. Но я как-то быстрее наработала. Через год-полтора у меня уже была куча клиентов. Но я работала с душой, а клиенты это чувствуют. И, в общем, сначала я съездила в Прагу. Перед тем, как переехать совсем, назад возвращаюсь, да. Я в отпуск приехала в Прагу, я посмотрела там, осмотрелась, я нашла салон красоты, где я буду работать, и договорилась с владелицей, она русская, вот, договорилась с владелицей, что она меня возьмет, когда я приеду. Я ей сказала, ну, когда визу сделают, ну, она говорит, ну, месяца 2-3 там ждать. Мне визу одобрили через 2,5 месяца. Вот. И, в общем, я приехала в Прагу, начала работать. Салон находился недалеко от моей съемной квартиры. Я туда ходила пешком. 30 минут пешком было идти в один путь. Вот. И, значит, и там эта владелец салона, она молодец. Она всегда там присутствовала, и она всегда распределяла клиентов поровну. Место уже было наработанное, салон давно существовал. Вот. И, в общем, я начала зарабатывать деньги. Я благополучно перечисляла на счет в банке, в оба банка перечисляла деньги, рассчитывалась с долгом. В итоге 6 тысяч я выплатила. И потом я начала требовать контракт, потому что я хотела заработать пенсию. Вот. Во-первых, я всегда мечтала поработать за рубежом, посмотреть, поучиться, какие там прически, посещать семинары, все. Я многому там новому научилась. Вот. И я начала требовать контракт у владелицы салона. А она, ты знаешь, если, ну, я приносила хорошие деньги ей, вот, и, значит, она сначала обещала, а потом говорит, зайди ко мне в кабинет после работы. Я зашла, а она говорит, знаешь, Валентина, мне надоели вот эти твои требования. Что ты из себя возомнила? Ты приехала тут по рабочей визе, вот и паши, как раб на галере. Она вот так мне сказала. И я говорю, Елена, ну мы там на «ты» друг друга называем, она моложе меня была года на 2, на 3. Вот, я говорю, Елена, ты знаешь что? И она как-то вот слова какие-то оскорбительные начала. Я говорю, мне не нравится, каким тоном ты со мной разговариваешь. А она, не нравится, уматывай отсюда. Я говорю, хорошо, нет проблем. Вот так психанула, собрала все, ну, половина там, все, что мне принадлежало. Мы там покупали, краску я покупала там сама, шампуни сама, инструмент был мой, вот. И, в общем, ну, я подкупала, там были красители, и шампуни были, но я покупала самые лучшие, которые нравились мне, и краску самую лучшую. И, в общем, я ушла от нее. И я была так уверена в себе, что все клиенты за мной пойдут. Вот. Но клиенты, конечно, пошли, и я нашла только через 2 недели другую работу, новый салон, который только что открылся. Но если учесть, что первый салон, из которого я ушла, он стоял прям в центре, прям центровое место, а я нашла где-то там не очень-то такое центральное место. Вот. И клиентов не стало. Ну и
И клиенты, конечно, многие перешли ко мне, но их было недостаточно. Ай, и значит, я получала бешеные деньги, хорошие чаевые мне платили. А тут все, поток денег иссяк, деньги стали приходить к концу, подходить к концу. И я думаю, блин, что же делать? И я перестала платить долг, этот кредит в другой банк перестала платить. Вот. Ну, не в другой банк, а вообще в оба банка. Я платила прям в оба банка. Вот. В общей сложности 6 тысяч мне осталось выплачивать. Ой, и значит, в один прекрасный день я сижу, 3 клиента всего, и я сижу. И вдруг заходит такой мужчина пожилой, полулысый, тут лысина, тут волосики седые, и такой улыбается и говорит, а нас там было 3 мастера, и говорит: «А кто свободен из мастеров?» А ему говорят: «Да, вот двое свободны», и показывают одну девушку и меня. А он говорит: «А я хочу вот к ней». Меня выбрал. Я его подстригла быстренько там под насадочку, быстренько вообще. Вот, ну там, ну, дешевая стрижка, ну что тут, 3 волосинки. И он так на меня смотрит и что-то спрашивает у меня. А моя сотрудница Танечка, она говорила по-английски. И, значит, у нее муж был англичанин. Вот, у нее очень хороший английский был. И, значит, она переводила все. Он говорит, приглашает меня и тебя это самое, в ресторан. Он спросил, какой самый дорогой и самый вкусный ресторан. А ну, она, конечно же, сказала Мустек. Мустек был очень классный ресторан. Я еще тогда не была веганом, я ела мясо тогда, я все ела. Вот, и, значит, он пригласил нас в этот Мустек. Ой. И, в общем, мы стали ходить в этот ресторан каждый день, он нас приглашал. Вот Таня звонит своему мужу, говорит, дорогой, я буду в ресторане. А он, я помогаю переводить Валентине. А он, оказывается, Тане платил деньги за перевод, чтобы ей тоже было интересно. И за ресторан оплачивал полностью столик. В общем, щедрый мужчина. Вот. И, ну, как вы догадались, это мой нынешний муж. Вот. И, значит, он когда узнал, что у меня нет компьютера дома, и я это самое, хожу, чтобы ему писать письма, он дал свой имейл мне, я хожу в компьютерный зал. Вот, а он говорит, я хочу купить тебе компьютер. А я говорю, нет, нет, не надо. Я не хочу, чтобы меня это к чему-то обязывало. Мы же просто друзья. Он говорит, конечно, друзья. Я хочу тебе помочь, просто помочь. А Таня мне говорит, Валь, что ты ломаешься, не отказывайся. Хороший мужик, говорит, на 18 лет старше меня. Вот, а я говорю, Тань, он ассоциируется у меня с отцом. А она говорит, ой, некоторые выходят замуж и на 22, на 25 лет старше мужчина, и ничего страшного. А я говорю, Тань, я так не могу. Она, что, все по своему американцу тоскуешь? Я говорю, тоскую. Вот. А, кстати, вот этот американец мой, он узнал, что я в Праге. Он как-то приехал в Новосибирск, а ему сказали, что Валентина уехала в Прагу. И он приезжал ко мне из Германии на машине туда несколько раз. Вот. А я ему сказала, а я в Англию уеду жить. А он говорит, как это? А я говорю, а я замуж выйду. Он на 18 лет меня старше. А он говорит, ну ты же его не любишь. А я говорю, ну и что? Я его буду просто уважать. А я говорю, договорюсь с ним о платонических отношениях. Ой, вообще. И, в общем, Джон перестал приезжать в Прагу. Приезжал много раз.
Вот. А мой вот муж, он очень часто приезжал. Он приезжал раз в 2 месяца, но он уже был на пенсии, пенсия у него большая, и он еще работал. На пенсии, но работал. Он работал до 77 лет. Вот. Ну, друзья, я так много наговорила. Вот давайте, это будет первая серия моего рассказа, а вторая серия будет в следующий раз. Следующая будет. А то много наговорила, вы устанете смотреть. Я всем, как всегда, желаю хорошего настроения, крепкого здоровья. Будьте счастливы. Всего вам доброго. С вами была Валентина.